Приветствую тебя, дорогой подписчик. На моем канале будет много интересного и познавательного контента. Подписывайся, ставь палец вверх и оставляй комментарии. В бескрайних просторах Вселенной притаились загадочные объекты и явления, спровоцировавшие ученых на формулирование гипотез и теорий. Одной из таких гипотез стала идея о звездных хищниках-цивилизациях, которые используют ресурсы звезд для своего существования. Эта концепция привлекает внимание к источникам магнитных полей, окружению черных дыр и даже к тем, кто готов свидетельствовать о наличии инопланетной жизни. В последние годы в Конгрессе США прошли слушания по НЛО, на которых эксперты обсуждали случаи неопознанных явлений, не поддающихся логическим объяснениям. Эти события подчеркивают важность продолжения поиска разумной жизни и понимания механизмов, которые могли бы существовать во Вселенной. Обсуждая возможность существования разумной жизни во Вселенной, ученые погружаются в спекуляции о более развитых цивилизациях. Важным этапом поиска становятся техносигнатуры, признаки разумной деятельности, которую мы можем обнаружить, ориентируясь на земные технологии. Однако, несмотря на все усилия, реальное существование инопланетян остается неразгаданной загадкой. Песчинкой в этой большой игре является шкала Кардашова, которая классифицирует цивилизации по 3 уровням развития. Первый уровень — использование ресурсов планеты, второй уровень — контроль над энергией звездной системы, третий уровень — проекция сил в масштабах галактики. Несмотря на ее значимость, шкала подверглась критике за свою спекулятивность, в то время как некоторые ученые предлагают рассматривать ее как теоретический предел. В центр внимания попадает термин «стелливор» — звездные хищники цивилизации, которые используют вещество звезд. Причины этого обращения могут варьироваться от потребностей в энергии до новой эволюционной стадии, где цивилизации переходят от использования планетарных ресурсов к энергетическим потокам звезд. Сценарии такого развития могут звучать фантастично, но в них заключены ремесленные механизмы выживания в обширном космосе. Одним из возможных методов энергетического освоения звезд является старлифтинг. Этот процесс включает использование вещества звездного ветра и атомов атмосферы, что позволяет создавать управляющие магнитные поля и специальные структуры, обеспечивающие подачу энергии. Плазма как источник энергии предлагает множество преимуществ, включая высокую эффективность. Однако важный вопрос заключается в том, каким образом такие цивилизации могут влиять на звезды. Есть предположение, что это может продлить срок жизни звезд, снижая их массу и позволяя им дольше светить. При этом утраченные ресурсы могут перейти к новым звездам, создавая замкнутый энергетический цикл. Ученые уверены в возможности обнаружения таких звездных хищников, изучая необычные двойные системы. Если за этими системами глубже и внимательнее наблюдать, можно обнаружить каждую деталь, свидетельствующую о их воздействии на окружающее пространство. Одним из самых интересных явлений стало взаимодействие Большого Магелланова облака с Млечным Путем. Изучая свойства газа в этой системе с помощью телескопа Хаббл, ученые заметили многообещающие признаки потери газа, что ставит под угрозу целические свойства обеих галактик. Это явление, скорее всего, повлечет за собой долговременные изменения и влияет на космический порядок. Потеря газа может привести к убийству одной из галактик, в то время как другая может удержать часть этого вещества. Это может открыть новые горизонты в понимании процессов галактического формирования и их взаимодействия. Совсем недавно телескоп Джеймса Уэбба зафиксировал необычные признаки глобального вулканизма на одной из экзопланет. Исследуя спектр этого небесного тела, ученые нашли соединения серы, доказывающие наличие вулканической активности, связанных с приливными силами. Это открытие не только интересует астрономов, но и заставляет нас задуматься о том, как жизнь может существовать и развиваться в таких условиях.
Другим многообещающим событием стало наблюдение криовулканов на астероиде Кентавр 29P, проявляющим мощные выбросы. Нагрев астероида со стороны Солнца заставляет газы под ледяной оболочкой накапливаться, и когда давление достигает критического уровня, вырываться наружу. Это явление вызывает интерес к ледяным телам и возможной жизни в их недрах. Тема инопланетных технологий в последнее время привлекла внимание правительства США, которое провело слушания по неопознанным аномальным феноменам. Встречи прошли с участием профессионалов, выбранных для подтверждения или опровержения существующих теорий. Этот аспект сосредоточен на выборе подходов к аномальным явлениям и необходимости научного анализа для нахождения рациональных объяснений. Кроме того, мнения экспертов сводятся к возможности применения научных методов для проверки необъяснимых случаев, которые пока остаются без объяснений. Показания разных участников показывают, что большинство таких случаев имеют свои логические трактовки, однако иногда они ошибочно интерпретируются из-за низкого качества исследований. На масштабах огромных галактик и их скоплений магнитные поля существуют, но остаются загадкой. Ученые сталкиваются с проблемой их наблюдения, и новая версия механизма их возникновения представляет собой пылевую батарейку, основанную на связи между магнитными и электрическими полями. Этот процесс может быть ключом к пониманию широкой картины космоса. Электрическое поле, создаваемое звездным излучением, взаимодействующее с космической пылью, могло бы быть источником магнитного поля, которое влияет на большое количество галактик. Этот механизм становится интересным фоном для дальнейших исследований в области астрономии. Помимо этого, возникло множество вопросов о происхождении магнитных полей в черных дырах. Невозможно сосчитать, сколько именно энергии проходит через эти однозначные объекты. Стало понятно, что за пределами черной дыры магнитные поля, скорее всего, формируются в аккреционном диске, где их источником являются заряженные частицы. Чтобы лучше понять природу этих мощных магнитных полей, специалисты работают над анализом аккреционного диска и физики взаимодействий внутри нейтронных звезд, которые образуются в результате коллапса. Однозначно, многие детали механизма еще предстоит разгадать. С каждой новой гипотезой и открытием ученые все дальше углубляются в процесс эволюции звезд и их магнитные поля. Открытия, связанные с образованием нейтронных звезд и потом черных дыр, открывают возможность изучения необычайных физических свойств, существующих в космосе. Параллельно с этим, ученые стали изучать вероятность наследования магнитного поля от предшествовавшей нейтронной звезды к черной дыре. Симуляции показывают, что магнитное поле при коллапсе может зацепиться за аккреционный диск, тем самым обеспечивая свою сохранность и плавную эволюцию. В итоге, открытие звездных хищников и множество аспектов взаимодействия других галактик и экзопланет подчеркивают, насколько сокровенны и удивительны тайны космоса. Мы лишь на мгновение заглянули в глубины этого Вселенского океана и все еще ждем ответов на многие вопросы. Несомненно, свободный доступ к передовым технологиям вызывает волнение среди ученых и исследователей, работающих в области астрономии. Технологические достижения, такие как телескопы с высокой разрешающей способностью, способствуют глубже проанализировать космические процессы, и появились новые инструменты для обнаружения техносигнатур. Это создает основу для надежды. Когда мы выпустим на орбиту новые миссии, может быть, мы узнаем больше о звездных хищниках или даже найдем непреложные доказательства существования внеземной жизни. Технологии также меняют подход к наблюдению за экзопланетами. Например, изучая свет, который проходит сквозь атмосферу планет, ученые могут определить, присутствуют ли на них молекулы, которые являются биосигнатурами, указывающими на существование жизни как на Земле. Обнаружение таких веществ, как кислород, метан или сероводород, в экзопланетных атмосферах является важной частью поиска внеземного разума.
Возрастание интереса к вопросу инопланетной жизни и возможным цивилизациям также сказывается на общественном сознании. Люди все чаще проявляют интерес к космическим исследованиям, что подогревает всплески популярности в фильмах и телешоу о чуждых мирах и межзвездных путешествиях. Это объединение научных исследований и массовой культуры может создать культуру открытости и подготовки к потенциальной встрече с внеземными существами, если такие когда-либо будут обнаружены. Дискуссия о НЛО и возможных свидетельствах инопланетного вмешательства, как показали недавние слушания в Конгрессе, наглядно продемонстрировали, что даже самые высокопрофильные эксперты не могут дать окончательные ответы на вопросы о том, что происходит за пределами нашей планеты. Увлечение этой темой проникает во все уровни общества, напоминая о том, как много мы еще не знаем о Вселенной. Переживая новые исследования и открытия, человечество находит себя на пороге нового понимания природы Вселенной. С каждым шагом в сторону разгадки космических тайн и применения передовых технологий мы движемся не только к пониманию других форм жизни, но и к осознанию своих собственных возможностей, страхов и надежд. Будущее по-прежнему остается неопределенным, но наша жажда знаний совершенно точно не угаснет. Узнаем ли мы когда-либо правду о звездных хищниках? Откроются ли перед нами горизонты внеземной жизни? Остается надеяться, что и наше стремление к исследованию, и наши технологии смогут однажды ответить на эти вопросы, когда мы снова начнем заглядывать в звездное небо.